хорошая сумма денег, потерял, опять на другой вкладываю, потом опять еще на что-то. И не могу понять. Действительно, это вот это, когда человек осознает, что эти ошибки вовремя остановить и не повторять, это очень большой урок. Очень большой урок. Это очень-очень. Откуда происходит эта ошибка? Эта ошибка происходит... Вообще я больше работаю над правильным мышлением, а правильное мышление, она формируется от правильного мировоззрения. Правильное мировоззрение формируется за счет убеждений, наших внутренних убеждений. Так вот, откуда вот эта ошибка происходит? Она исходит из нашего неправильного убеждения, что деньги работают сами. Угу. И мы думаем, так, сейчас проинвестирую, дальше деньги работают. Проинвестирую, дальше деньги будут сами работать. И мы думаем, что деньги работают сами. Это большущий миф. Деньги сами не работают. Их надо Деньги на самом деле как животные, как скот. Если ты потерял контроль, они разбежались. Они все время стараются разбежаться. Все время их кто-то старается украсть. Все время ими кто-то пытается воспользоваться. Поэтому деньги вне контроля – это не ваши деньги. Да. Поэтому, когда вы проинвестировали сюда и думаете, деньги будут работать, не будут. Работать должны вы. Да. Поэтому здесь вопрос такой, а как работать? Вопрос не физической лопаты, вы же не лопатой машете, вы же инвестор. Основная работа инвестора – это внимание. Внимание. Теперь как сделать так, чтобы у тебя много проектов, а у тебя хватало внимания? Для этого в каждом проекте выявляется 3, максимум 5 основных ключевых показателей, через которые ты можешь видеть здоровье всего проекта. Все, ты только контролируешь 3-5 цифр в каждом проекте. 3. Если дальше смотришь по отклонениям, если отклонение пошло в негативную сторону, ты начинаешь глубже уходить, уже 10 показателей смотришь. Смотришь, там негативный прогноз, идет спад. Ты дальше погружаешь, уже 50 смотришь. Потом дальше, уже 100 цифр. Потом говоришь, а ну-ка давай всю бухгалтерию сюда. Вот так надо управлять. То есть управлять надо только ключевыми параметрами. Ключевые параметры, результат. Для этого в каждом бизнесе я всегда стараюсь выявить 3 ключевых параметра, без чего бизнес загнется. Да. Но которые показывают полностью здоровье этого бизнеса. Он условно, врачи что делают, когда вы чувствуете себя не очень хорошо? Первое, что они делают, они градусник. Градусник. Да. Вроде тупой показатель, да? Но нет. Один показатель уже показывает, что-то не так. Да. Врач еще ничего не знает, что не так. Он еще не знает, что у вас за болезнь. Но он уже говорит, что-то не так. Да. Вы нездоровы. А чем болеете, он не знает. Да. Но то, что вы нездоровы, он уже точно знает. Это уже сигнал. Да. Одним параметром. То же самое и я. У меня 3 показателя в каждом бизнесе. Такие градусники, датчики. Когда я вижу, что они начинают ухудшаться, я сразу говорю, там нездоровая ситуация. Я еще не знаю, что происходит. Но там нездорово. И я начинаю больше внимания уделять и начинаю больше погружаться. Отлично. Очень хороший совет. Это очень хороший совет. Вот в одном своем интервью вы сказали, что по выбору ниши. Кто-то вам задавал вопрос, вы сказали по выбору ниши, что попробуйте увеличивать количество попытки, чтобы понять, какой из них тестируйте. Тестируйте, какой будут сами лучшие. А потом усиливайте сильного, на который вы видите, что он пошел и так далее, и так далее. Это хорошо работает онлайне. Онлайне там много расходов нет, чуть-чуть тестируешь, там продукты, разные платформы, разные это, и видишь индекс отклика и так далее. Оффлайне, если мало средний бизнес начнет, будут тестировать, скажем, он питается кофе открыть, питается СТО открыть, питается мороженое открыть, питается парикмахерство открыть и так далее. Не будет ли у него так, что он потерял то, что небольшой капитал, который у него есть. А потом он, возможно, понял, что это не мое, но уже капитала не хватает дальше, чтобы долги не загонял себя. Или есть какой-то другой подход к этому? Нет, смотрите, я все время говорю, делайте много пилотных проектов. Потом на основе этих пилотных проектов, маленьких попыток, определяйте, где вам везет, и усиляйте сильное. Да. Если у вас малый, средний бизнес, то не надо в разные направления бизнеса заходить. Надо в своем бизнесе делать пилотные проекты. Например, вы занимаетесь СТО, возьмем. СТО. Значит, попробуйте что?
Попробуйте новый метод ремонта, либо новую модель машины ремонтировать, либо отспециализируйтесь на чем-то, что вы меняете там условно, я не знаю, только шины, либо только коробки, либо попробуйте новый вид услуги наклеивать бронированную пленку. Да. Это пилотный проект. Попробовали, спрос пошел на бронированную пленку, оба, вы смотрите, окей, начинаете больше бронированной пленки, меньше шиномонтаж. Потом дальше смотрите, покраску попробовали. Ага, покраска идет, не пошла, окей, покраска нет. Потом смотрите модели. До этого занимались Toyota, попробуйте заниматься Мерседесом. Мерседес не пошел, попробуйте заниматься другими. Это все внутри одного СТО. Вы делаете кучу пилотных проектов, потому что ваша главная цель – это повысить прибыльность вашего проекта. Да. Когда вы малый бизнес, вам нужно не количество бизнесов, вам нужно прибыль, максимальная прибыль от существующего проекта. Помните, я говорил, что сначала надо работать над повышением прибыльности проекта. Когда у тебя малый бизнес, и он небольшая прибыль, а ты начинаешь инвестировать в другой, это глупость. Слушай, ты еще отсюда не выжил все деньги. Ты хочешь оттуда деньги выжать, шансов нет. Поэтому занимаешься пекарней. Окей, печешь хлеб, попробуй печь цельнозерновой хлеб, попробуй печь хлеб без глютена, попробуй делать выпечку, попробуй делать торты, попробуй делать печенье и так далее, и так далее. И щупайте, что более прибыльнее. Или меньше, или доходы такие же, но расходы меньше, которые дают прибыль. Ваша задача запускать много попыток, пилотных проектов для увеличения прибыльности того бизнеса, в котором вы сидите. Отлично. Очень хорошо. Ребята, большинство людей, которые у нас аудитория, уважаемый Мархулан Сисимбаев, у нас малосредний бизнес, эти вопросы для них прямо как это очень необходимый ответ. Скажите, пожалуйста, вот если посмотрим развитие региона Азии, это, например, Сингапур или, скажем, Малайзия, Япония, Гонконг, сейчас по чуть-чуть Тайвань, Камбоджа, Вьетнам развивается и так далее. Если так посмотрим, они как регион хорошо начали развиваться, не по отдельности. То есть с самого начала Япония развивался, а потом, соответственно, они начали эту технологию, соответственно, и модели привести в Гонконг, и это все распространилось потом в Малайзию, Сингапур и так далее. Как вы думаете, нам среди